Всем привет, с вами Даниил снова. Это новое видео на моем канале. И это коробочная стиральная машинка LG. 5 килограммов. Вот. Игрушечная. И индезит. Вот она. Ой, индезит. Samsung. Такая вот. Тут AG. Плюс. Там еще две. Нам установили наконец интернет сегодня. Вот. Потом надо купить как-нибудь. Я не знаю как, я забыл. Вот. Потом вспомню. Вот такая вот стиралка. У меня есть это индезит. Тоже с дисплеем. Такая же, как и ЕВСБ 585, как и наша. И вот такая уже. Такая же, как и коробочная. Вот она. Не знаю, зачем мне так много стиралок, но потом кому-нибудь подарю. Да, выглядит сумасшедшее. Но я подарю кому-нибудь. Не знаю, кому, но я подарю вот громко. Я боюсь на вот этой штуке ставить, потому что она разрушится. Папка моя. Часы. Вот. Ну, вот это все, что я хотела объяснить. В этом шкафе тоже много стиралок и бумаги. Кто-нибудь нам телевизор установят вот сюда. Ну, на этом все. Извиняюсь, что видео так быстро затянулось, но в будущем будут у меня подлиннее видео. Вот. Короче, всем удачи, до новых встреч. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Все, до новых встреч.